Уже на стадии предварительного слушания адвокаты подсудимых, проходящих по делу Храпуновых, заявили ходатайство о прекращении уголовного преследования. Слушание состоялось сегодня в одном из судов Алматы. Главные фигуранты дела – экс-хаким мегаполиса Виктор Храпунов и его супруга Лейла Храпунова на суде не присутствовали. Уже более 10 лет они проживают за рубежом. Ранее они были арестованы судом заочно. 12 подсудимых обвиняются в создании организованной преступной группы и причинении государству ущерба на 250 миллионов долларов. Репортаж Анары Нуртазиной. Дело в отношении экс-хакима Алматы Виктора Храпунова, его супруги Лейлы Храпуновой и еще 10 лиц в специализированный межрайонный суд по уголовным делам мегаполиса поступило на прошлой неделе. По нему сразу назначили предварительное слушание. Сегодня оно состоялось без главных фигурантов дела. Один из подсудимых, Аяр Ильясов, а также супруги Храпуновой, сейчас проживают в Швейцарии. Чета Храпуновых покинула Казахстан больше 10 лет назад. Ранее они были арестованы судом заочно. Подсудимые обвиняются в создании организованной преступной группы. Прокурор зачитал обвинение. Обвиняют в совершении преступления, предусмотрено частью 3 статьи 235 Уголовного кодекса Республики Казахстан, а именно создание руководства организованной группы в цели совершения нескольких преступлений с использованием своего служебного положения, а также пунктами А и Б части 3 статьи 176 Уголовного кодекса, а именно присвоение веренного чужого имущества, хищение чужого имущества веренного виновному в совершении с использованием служебного положения, организованной группы и в крупном размере. Всего по делу проходят 12 человек. На скамье подсудимых сегодня находились 9 из них. Их обвиняют в хищении госимущества, мошенничестве, злоупотреблении должностными полномочиями, в получении взяток и легализации похищенного имущества, совершенных организованной преступной группой. Согласно материалам уголовного дела, ОПГ незаконно отчуждала недвижимость из государственной собственности, после чего легализовывала имущество, приобретенное преступным путем. Причиненный ущерб государству превышает 250 миллионов долларов. Большая часть подсудимых в разное время работали в структуре акимата Алматы. Один из них, бывший заместитель акима мегаполиса Яков Заяц, частично признал свою вину. До 2008 года работал в акимате города Алматы. В 2008 перенес аварию, столкнулся с автобусом, и с тех пор я не имею ни здоровья, ни работы, инвалидностную группу получил. Частично свою вину признали и некоторые другие фигуранты дела. Адвокаты же подсудимых заявили ходатайство о прекращении уголовного преследования подсудимых в связи с истечением срока давности. Рассматриваемые события произошли более 14 лет назад. В соответствии с Уголовным кодексом в редакции 1997 года, действующий на момент совершения преступления, то есть наши события описываются в данном случае 2003 года, срок давности по данной категории предусматривал срок давности 10 лет. В связи с этим нами было заявлено ходатайство по прекращению уголовного дела в связи с истечением срока давности. Кроме того, адвокат одного из фигурантов дела Серика Исмуканова заявил ходатайство о прекращении судебного производства в отношении его подзащитного в связи с отсутствием состава преступления и попросил перевести его из категории подозреваемого в свидетели. Гособвинение заявление адвокатов назвало преждевременным. Алмаз Байбараков пояснил, что данное ходатайство должно быть разрешено только в ходе главного судебного разбирательства. Следующее слушание по данному делу назначено на 31 июля. Анара Нуртазина, Игорь Волох, Медет Исапанов, телеканал Астана из Алматы.